Люди собирают, люди собирают на дроны. А тут, значит, ну вы знаете, представляете, сколько стоит бутылка Дом, дом Переньон, и сколько стоит ведерка там черной икры. И что я должен сделать для победы, тогда и будет победа. Данных военкомат о смене места жительства. И в стране, где диктатура, где десятки тысяч политических заключенных, ответить на вопрос, вы за Зеленского или против, люди боятся. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі Ютуб каналу Курбанова Лайв. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Розкажемо про два світи: один голий, босий, голодний і покинутий у фронті, і жирний тил, який живе своє найкраще життя за парєбріком. Чи станеться між ними громадянська війна? Оце найголовніше питання, і ми маємо зробити все для того, щоб вона сталася. Але перш за все, не забувайте нам допомагати розповсюджувати всю зібрану інформацію. Лишайте свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова лайк. Коментуйте, почути побачене. І, звісно, найголовніше не забувайте донатити в підтримку збройних сил України. Ми продовжимо підтримувати необхідний збір для 93-ї бригади Холодний Яр збираємо за допомогою наших глядачів 250 Тисяч гривень на обладнання позиції дронарів на Донецькому напрямку. Ну і пам'ятайте, друзі, що без вашої участі і без ваших донатів ми не зможемо захистити наших військових, а кожна ваша гривня, долар чи євро рятують життя. Тож дивіться нас, слухайте і обов'язково донатьте. Ну і здається, що в Російській Федерації відбулася якась така друга вечірка на кшталт голою. Пам'ятайте, ще в 23-му році гомоніла вся Росія, коли російські. Артисти, чиновники прийшли напівоголені. Тоді всі задавалися питаннями: як так, коли наші хлопчики помирають, ви тут святкуєте? Пройшли роки, учасників покарали, а тепер нова вечірка. Зараз вся пропаганда гуде в Москві. Влаштували вечірку Альфа-банку. Пам'ятаєте? На території України колись теж працював такий банк. Вечірка була з чорною крою та шампанським за тисячі і тисячі у той час, як прості недорогі росіяни. Останні віддають на дрони для фронту. Ця розкіш, звісно, б'є всім в очі, але смакує гіркотою. Для кого, мовляв, це свято? Просто для звичайних блогерів для... та блогерш, для богеми, для тих, хто і так непогано живе в тилу Російської Федерації, не було на цій вечірці навіть відомих західних банкірів чи економістів нікого. Тільки от такі. севдо левите левити. Тоже даете, что пропаганда готовит черговый список на ростр. Все, дичайше размучены, значит, вечеринка, который устроил Альф-Альфа Банк. Mm -hmm. а, я повторяю, я там не был, поэтому я не могу не осуждать, не там это самое, не не восхищаться. Но вот я вам говорю, что пишут в интернетах. Сергей Мардан, в частности, об этом написал довольно жесткий пост. Там дом перенеон, черный край реально в ведерках стоит. Я не знаю, ребят, ну это... Ну и так далее. Как-то все очень настолько, настолько гротескно, роскошно. То есть, понятно, что роскошно, но в данном случае, по тем фоткам, которые там он выложил, я понимаю, что это просто гротескно, серьезно, и в этом смысле немножко неуместно. Ну, так есть такое ощущение. Совсем неуместно, мне кажется. Ну, как да, бы люди есть, собирают, да. люди собирают на дроны, там, да, типа, все, всем миром, тролливали. Ну а тут, значит, ну вы знаете, представляете, сколько стоит бутылка Дом, дом Переньон, и сколько стоит быть ведерко там черной икры. И там, да, и кто там бродит-то? Для кого все это? Вы думаете, для международных экономистов, чтобы поразить их, так сказать, Россия щедрая душа? Нет. Там бродят какие-то блогеры. Простите, за резкость. Ну, и блогерши. И вот они там, значит, бродят. ну, блин, ну не знаю. Вот такая. Вот я говорю, то, что я читал, вот, банкиры-то мар... тоже там бродят, нет? Ну, как-то международные. Если я правильно понял комментарий к, к этим картинкам, что самая большая проблема, что, ладно, там ходили какие-то какие международные банкиры и экономисты. Можно <gasmic audio> было хоть как-то с натяжкой, со скрипом там натянуть и объяснить. Но там бродили блогеры. Это, конечно, yep. угнетает. Я же <sharp> well, hey. тоже блогер. Да. Yeah. Немножко. Well, well, ну, ладно, я же Ну, правда, неуместная история. Неуместная это история, блогеров. Так? Блогеров. Нет? Ну, черт его знает. Я вот не так. спорю, и даже, даже не буду спорить. А, так, что еще у нас ну, право. Знаешь, извини, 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 Мана. извини, сейчас, Из Давайте, Из очень важно сказать. Тут я же, э, смотрите, это частный банк, это у нас капитализм. Это их право, по идее, как тратить деньги. Никто не имеет права ничего никому сказать. Это мои деньги, там, типа, трачу, как хочу. Это правда, это факт. Вот, но просто говорю, есть ощущение некоторой, некоторые неуместности и, ну, как бы, и отсутствие, так сказать, вкуса во всем этом. Такая чрезмерная, как знаешь, ты прав абсолютно, но мне кажется, я вот не совсем согласен, что это их право. Мне кажется, что им за это должно откуда-то прилететь. Все-таки у нас прилетает обычно из администрации президента. Вот, но мне кажется, именно так. Хотел бы, чтобы они ответили. Потому что, конечно, нет, компания, понятно, любая частная она может делать все, что хочет, но она живет в обществе. И общество живет по законам этого общества. И если сегодня часть общества действительно ну, там, женщины в огромных количествах, люди э, последние отдают на фронт, то, наверное, все таки надо от них ответ попросить. Ого ж ці годрічні воєнні риторичні запитання. В Иркутску СВОшник гремит зі сцени такими промовистими словами. Третий рік Его питають, когда це все закончится. А ЕСВшне каже: неправильно питаєте неправильно поставлене питання. Кожен росіянин зранку і вечері вдень, в день, в будь-який час, має задаватися одним єдиним питанням, як перемогти, і що я маю для цього зробити? Кожному треба це знати. СВОшник кличе об'єднатися довкола Путіна. Я дику, перепрошую, а. До цього було якесь повстання? Ви були в опозиції до Путіна? Ви не об'єднувались довкола нього? Вимагаючи, мовляв, більше повноважень і навіть націлити ракети на захід? Тобто, зараз у Путіна не вистачає повноважень? Зараз щось хтось інший контролює і віддає накази, а не він. Дивовижно наскільки ж росіяни готові в будь-якій ситуації виправдовувати тирана та деспота. Але чи не є це закликом до єдності в певному полоні ілюзій? Мовляв, перемога все еще Можлива, хотя всем Всему свете очевидно Россия больше никогда не сможет перемогти Украину Добрый вечер, жители Иркутской области Города Иркутска Я как участник СВО Рад приветствовать вас на этом мероприятии Сегодня, как я понимаю, мы отмечаем праздник для, э, День парада победы Который прошел 24 июня 1945 года Перед тем, как э, состояться этому параду Наши предки, советские люди, совершили подвиг и победили коллективный Запад в Великой Отечественной войне. Отстояли наши национальные интересы, отстояли наши основы конституционного строя. Да? И они тогда понимали образ победы. И сегодня, как участник специальной военной операции, уже третий год участвую, мне часто в отпуске, когда я приезжаю, спрашивают, задают вопрос, когда все это закончится. Это абсолютно неправильный вопрос. Правильный вопрос звучит так, когда будет наша победа и что я должен сделать для победы. Этот вопрос должен задать каждый житель нашей необъятной великой России. И когда каждый житель спросит себя, когда будет наша победа и что я должен сделать для победы, тогда и будет победа. А конкретно я предлагаю для того, чтобы победить. Как говорит наш национальный лидер России Владимир Владимирович Путин, верховный главнокомандующий вооруженными силами, наша сила в единстве. И нам необходимо объединиться вокруг национального лидера. Мы видим, что у нас органы государственной власти, как бы система органов государственной власти не справляется с поставленными задачами. Я как участник специальной военной операции это заявляю. И необходимо для того, чтобы усилить нашу силовую составляющую, предоставить чрезвычайные полномочия Владимиру Владимировичу Путину, создать Государственный комитет обороны, как это было в Великую Отечественную войну, предоставить всю власть Государственного комитета обороны, верховную власть. Следующий шаг, необходимо нацелить наше стратегическое ядерное оружие на Вашингтон. Потому что, к сожалению, в 1994 году были отменены полетные задания. И образ победы состоит в том, что органы государственной власти по результатам войны должны обратиться к народу и работать на интересы народа. Земля, недра, природные ресурсы должны стать исключительной собственностью народа. И это должно получиться по результатам победы. И еще раз. Уважаемые жители Иркутской области и города Иркутска и все наши необъятные родины России, задайте себе вопрос, когда будет наша победа и что я лично должен сделать для победы. И тогда мы победим. Наша сила в единстве, враг будет разбит и победа будет за нами. Спасибо. Ура! Спасибо. А вы знали, что с своего часу Российская Федерация... Піднімала питання вступу в НАТО. Та, та сьогодні це звучить комічно і неправдоподібно, але було і таке. Потім довго існувала комісія Росія НАТО, були співпраця, обмін якимось і інформацією, досвідом. Ну тобто, жили ледь не душа в душу. Ну а на сьогоднішній день Путін і вся його клака безкінечно розповідають, що вони воюють не з Україною, а з усім тим самим блоком НАТО. Тож Путін тепер за всім, що стосується. Самітів довкола північно-атлантичного альянсу слідкує хіба що по онлайн-трансляції. І зараз Путін попереджає: на найближчому саміті НАТО планується наростити сили, збільшити військові бюджети. Сам Путін розуміє, що так чи інакше, з того моменту, як він хотів поставити ультиматум НАТО, насправді він його розбудив. І це до речі, ще не той стан, який би нас задоволяв, при якому би вони нам допомагали. Але зрештою НАТО справді змінилось, розширилось країни, які взагалі ніколи не думали вступати в цей альянс. Швитися встрибнули, і все це Путін. Оце потужна перемога. Ми знаємо, те, що на ближайшому саміті НАТО планується об'явити у началі масштабної програми по дальнішому наращуванню можливостей альянсу. для ее реализации будут увеличены военные бюджеты стран НАТО. Между тем, участники блока уже сейчас тратят на военные цели больше всех государств мира вместе взятых. Из этого ясно, кто на самом деле это провоцирует глобальную милитаризацию и гонку вооружений. Обосновывая свои планы, руководство Альянса вновь твердит о какой-то угрозе со стороны России о каком-то нашем возможном вторжении в Европу. Сами себе придумали эту страшилку и повторяют ее из года в год для того, чтобы обманывать свой собственный народ и вытаскивать из него деньги. Однако и здесь мы вновь сталкиваемся с привычной и беспардонной ложью. Учитывая рост геополитической напряженности, будем и дальше принимать адекватные меры по укреплению безопасности России и наших союзников. Розвивати наші ворожони сили як гарантію суверенного і незалежного розвитку Росії, і ви не повірите, але поки вся російська пропаганда розповсюджувала інформацію та наративи про наше СЗЧ, про бусифікацію, про те, як в Україні все погано, рівень нехотіння воювати за Росію зріс настільки до високих показників, що довелося навіть впроваджувати певну систему штрафів і писати закони. Під росіян, які ухиляються від служби, йо йома, -йо. держдума ухвалила закон, штрафуватимуть військовозобов'язаних, які переїжджають і не повідомляють про це. Ну умовно кажучи, якщо військовозобов'язаний проживав у Москві чи має московську прописку, але розуміє, що за прописку його будуть шукати, він їде в яку-небудь сизри. Так от він має попередити про це, що я ухиляюсь від служби і в тому, щоб помирати за Путіна, а інакше буде штраф. Це тому, що Росії потрібні солдати, але як їх знайти, коли вони переховуються? Понад мільйон виїхали ще на початку часткової мобілізації. Ще певна досить велика кількість поїхала зараз, бо мобілізація не зупиняється. Але ж нам розповідали про мільйонні резерви. Невже знову набрехали? Законопроект річ об усілені відповідальності за нісапчення лісами стоящими на воїнському чоті. данных военкомат о смене места жительства без надлежащей регистрации. Ко второму чтению три поправки включены в число рекомендуемых принятию, и, соответственно, законопроект ко второму чтению только одна таблица. Комитет просит утвердить таблицу принятых поправок и принять законопроект во втором чтении. Спасибо. Есть ли вопросы по таблице поправок? Нет, ставится на голосование, включите режим голосования. Кажется, результат? не ясно, если в самой Российской Федерации такая большая на количество... Шісток Кремля, пропагандистів, тих, хто обслуговує весь режим, навіщо безкінечно кликати оцих псевдоукраїнців, які мають щось розповідати. Зрештою, чимало з них вже давним-давно отримали родя... радянське російське громадянство. Хоча можна рахувати і радянське, то вони від початку, від того, як їх дістали з мами, вони були більш про російські аніж про українські. так я кожен раз обурююсь, коли ми бачимо зрадника Олега Царьова. Зрештою, у службі безпеки України було чимало позитивних спецоперацій. Але те, що вони його не добили, ну це буквально штанга. Але річ в тім, що утікача питають про українське місто Дніпро, обстріли, страх, мовляв, але люди мріють про мир. Сам Царьов стверджує, що соцопитування Зеленського це брехня, бо в країні диктатура, бо люди бояться сказати правду проти нього чи війни. Хто дивиться українських ютуберов, хто слухає опозицію, той знає, що вони не те, що слів не добирають, Вони ну, хіба що катком ще фізичним не проходяться по президенту Зеленському, знаходячись тут, в Україні, та чимало поїхало, але я кажу про тих, хто лишається на нашій території. Тож та, в нас буквально немає ніякої свободи. Зрештою, я нагадаю, ви можете вірити чи не довіряти нашим соцопитуванням. Але ще напередодні повномасштабного вторгнення соціологія показувала, що понад 80% українців будуть готові дати пизд. Чинити супротив російській армії, якщо вона прийде на наші території. І о, ви не повірите, але соціологія на 100% відобразила дії українців, а не просто слова. Тож так, довіряти соціології не варто. Розкажіть, які у вас новини ну, з міста приходять, що там зараз відбувається? Сложно, йдуть обстріли люди. Люди бояться. Но, с другой стороны, общаясь с, со знакомыми, я вижу, что общее настроение все хотят, что прекратилась война. Вот эти соцопросы, которые, о которых говорит Зеленский, они неправильно, они не отражают настроение. Они не забывают сказать важную цифру, сколько людей отказывается отвечать на вопрос. А их больше половины. Я слышал до 80%. И в стране, где диктатура, где десятки тысяч политических заключенных, ответить на вопрос, вы за Зеленского или против, люди боятся. Вы за войну или за окончание войны. Но если будут выборы, они придут и проголосуют. Точно так же, как большинство населения голосовало за прекращение войны, когда Порошенко это обещал. А потом за Зеленского, когда он это обещал. И сейчас будут голосовать за того, кто будет обещать мир. Но это если выборы будут честны. На Украине всегда были конкурентные выборы. Но Зеленский сейчас хочет это поломать и сделать там через идею голосования, если будут выборы. А какой там вообще расклад? Где там Тимошенко, где Рахамия? Как, какие там возможны варианты? Архами это самый упоминаемый политик Владимир Владимирович. Он Зеленского упоминал, ну, наверное, раза-три, по имени. У нашего президента есть такая особенность, он людей, которые ему не нравятся, не упоминает, не называет по имени. Я внимательно слежу за выступлениями нашего президента. Почему? Потому что Рахами тогда подтверждал версию о том, что Стамбульского соглашения он подписал, сказал, что Джонсон не дал реализовать его и так далее. Поэтому в этом контексте наш лидер употреблял суд, фамилию Арахамия. Арахамия во внутренней оппозиции к Ермаку. Ведь сейчас непонятно, что вообще будет с Украиной. Мы видим очень хорошо, что хочет Трамп. Трамп хочет отдать России те территории, которые находятся под ее контролем, и все остальные территории, всю остальную Украину взять под контроль Соединенных ну, Штатов. По линии фронта. По линии фронта. Контроль будет проходить через сделку. Вопрос не только в том, что фактически весь сырьевой бизнес будет платить ренту американской компании. Каждая украинская компания должна будет спрашивать, не уведомлять, а спрашивать, а можно ли заключить какой-то внешноторговый контракт с какой-либо страной или с какой-либо фирмой, представителем страны. Они э, вписали в это соглашение э, необходимость получения разрешения. То есть, если Соединенные Штаты решат, что Китай, Россия или какая-то другая сторона, не другие Соединенных Штатов, будет введен запрет. Это фактически через потоки, через контроль потоков денег и товаров Соединенные Штаты берут под контроль всю Украину. И на этом, друзья, у меня все. А вы, конечно, же нас, не забывайте лишать свой лайк. Обязательно подписывайтесь на YouTube-канал Курбанова Лайф. Коментуйте, почути и побачите. И, главное, Не йдіть, не задонативши в підтримку 93-ї бригади Холодний Яр цей збір йде украй важко, і чомусь мені здається, що половина його ігнорує. Я нагадую, друзі, що без нашої з вами підтримки наші військові не зможуть зокрема захистити самі себе, тому що позиції, на яких працюють до мають бути облаштовані. Тож не забувайте донатити. Ну а посилання на цей збір, як і завжди, в описі до нашого випуску. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі.